Никто не знает наперед, кого и с кем судьба сведет. Кто будет друг, кто будет враг, а кто знакомый просто так. Кто осчастливит, кто предаст, кто отберет, кто все отдаст, кто пожалеет дел и слов, а кто разделит хлеб и кровь. С кем можно все до простоты, а с кем и не рискнешь на ты, кому-то сердце распахнешь, а перед кем-то дверь замкнешь, в кого-то веришь, как в себя, кого-то терпишь, не любя, с одним и в горе хоть куда, с другим и в радости беда. Никто не знает наперед, что нас на белом свете ждет. Кого блистательный успех, кого позор за тяжкий грех. Всю жизнь везение одним, боль и страдания другим. Одним за правду вечный бой, другим и ложь сама собой. Так и живем мы на земле. И в благодетели, и в зле. Грешим на молодость порой, на обстоятельства и строй. Чужим ошибкам счет ведем, и лишь своих не признаем. Друзей обидеть норовим, и непростительно язвим. Молчим, когда пора кричать, кричим! Где надобно молчать? Святынями не дорожим, а перед серостью дрожим. Лелеем собственное «я», то обвиняя, то кляня. Исходим в вечной суете. Глядишь, а мы уже не те. Никто не знает наперед, к чему все это приведет. А жизнь уходит между тем частично или насовсем.